Я живу один в старом доме на окраине маленького поселка. Здесь нет уличного освещения, и по ночам вокруг полная темнота. Ближайший сосед через поле, а лес начинается сразу за моим забором. Это спокойное место, по крайней мере, так мне казалось. Однажды глубокой ночью я проснулся от звука. Сначала не понял, что именно услышал, но потом снова раздался стук. Кто-то тихо и отчетливо постучал в мою входную дверь. Один раз. Потом пауза. И снова стук. Я посмотрел на телефон. Было 2:43 ночи. Сердце застучало быстрее. Я живу один. Кто может приходить в такое время? Я подошел к двери и посмотрел в глазок. Темно. Я включил наружный свет, на крыльце никого. Ни одного следа на снегу. Ветер тихо шумел в лесу. Я подумал, что, может, это сон или скрип дерева. Вернулся в кровать. Прошло не больше 5 минут. Стук повторился. Теперь громче. 3 удара, как будто кто-то ударил кулаком по дереву. Я подошел к двери, взял нож из кухни и крикнул: «Кто там?». Но в ответ была только тишина. Я медленно открыл дверь и вышел на крыльцо. Вокруг ни души, только снег и тьма. Воздух казался каким-то чужим, как будто лес замер. Никаких следов, никаких звуков, просто пустота. Я закрыл дверь и на всякий случай поставил засов. В ту ночь я не уснул. На следующее утро я решил проверить камеру на входе. На записи ровно в 2:43 видно, как я стою внутри дома и смотрю в глазок. Но вот странность. Прямо за мной в окне кухни стоит тень. Четкий силуэт человека. Я перемотал назад. За минуту до этого силуэта в комнате не было. А потом он просто появляется на долю секунды и исчезает. Я не рассказывал это никому. Но теперь каждую ночь ровно в 2:43 кто-то снова стучит в дверь. Я уже не открываю. Иногда сижу и жду. Вчера стук был не в дверь, а в окно спальни. Сегодня в стену, прямо за моей спиной. И я знаю одно. Это не человек. Я переехал в старый дом на юге пару месяцев назад. Дом был дешевым, и я понимал, почему. Он стоял на отшибе и требовал ремонта. Но меня это не смущало, я любил тишину, особенно после шумной жизни в городе. Первую неделю все было нормально, пока я не спустился в подвал. Там было прохладно, пахло сыростью и плесенью. Свет не работал, пришлось пользоваться фонариком. Я осматривал полки, когда заметил странную вещь. В самом дальнем углу подвала, за стеллажами, я увидел небольшое окно, прямо в фундаменте. Оно было заколочено деревянными досками с внутренней стороны, очень крепко. И самое главное, оно было чистым. Слишком чистым, как будто кто-то недавно его мыл. Я вернулся на следующий день, снял доски и заглянул внутрь. Снаружи ничего не было видно, только туман и темнота. Будто за окном не улица, а пустота. Я подумал, что это может быть вентиляция, но никакого света или звука с той стороны не было. Просто тишина. Я снова заколотил доски и ушел. На следующую ночь я проснулся от звука, будто кто-то царапал в стекло. Медленно, долго, с таким скрежетом, что у меня внутри все сжалось. Я спустился вниз с фонарем. В подвале было холодно, как в морозильнике. Я направил свет на окно и увидел отпечатки. Пальцы. Тонкие, длинные. Они словно пытались дотянуться до меня изнутри. Я сразу же заколотил окно в несколько слоев, поставил мебель перед ним, поднялся наверх и решил переехать. Но за 3 ночи до переезда все стало хуже. Сначала в доме начали мигать лампочки, потом сработала сигнализация, но главное, я снова услышал царапанье. Только теперь оно было не из подвала, оно шло из стены, прямо за моей кроватью. Когда я наконец уехал, я не оглядывался. Но иногда, когда просыпаюсь среди ночи, мне кажется, что я слышу тот самый скрежет, и будто кто-то до сих пор ищет новое окно.
Когда я переехал в эту многоэтажку, в подъезде было почти пусто. Соседи в основном пенсионеры, и все держались особняком. Единственный, кто поздоровался первым, это был старик с 5-го этажа. Он показался мне немного странным. Его глаза постоянно бегали, и он говорил как-то невпопад. Но я подумал, просто возраст. Через пару дней я заметил, что он сидит возле моей двери. Просто сидит на полу. Я спросил, все ли в порядке. Он посмотрел на меня очень спокойно и сказал: «Ты ведь слышал, как они ходят ночью, да? Под полом, над потолком, в стенах. Не открывай, когда постучат». Я решил, что у него с головой не все в порядке, и больше не стал вступать в разговор. Но спустя неделю я сам проснулся среди ночи от легких шагов. Будто кто-то ходит на цыпочках по моей кухне. Я встал, взял нож и вышел в коридор. Свет был выключен, но шаги прекратились. Проверил всю квартиру — никого. Через день полиция пришла к моей двери. Сказали, что старика с 5-го нашли мертвым. Он умер у себя дома, похоже, от истощения. Дверь была заколочена изнутри, окна тоже, а вся его мебель была сдвинута к стенам, словно он пытался забаррикадироваться. А на стенах были надписи. Одно и то же предложение, снова и снова: «Не открывай, когда постучат». После этого я стал замечать, что вещи в квартире немного меняются. Мелочи. Зеркало в ванной повернуто под другим углом. Сахар не на том месте. Иногда утром я просыпаюсь с ощущением, что кто-то трогал меня за ногу в сне. Однажды я услышал стук в дверь. Ровно 3 раза. Четко. Я посмотрел в глазок. Никого. Но когда я отвернулся, услышал шепот. Очень тихий, прямо возле уха. Он сказал: «Ты откроешь. Рано или поздно». Я уже поставил замок сверху, снизу и на цепочку, и я не сплю ночью. Только сижу и жду, потому что теперь я тоже слышу, как они ходят. Только теперь с обеих сторон стены. Я снял квартиру на севере города. Дешево, тихо и с мебелью. Вся обстановка была старая, но ухоженная. На кухне стоял старинный буфет с 5 ящиками. Все открывались свободно, кроме одного, второго сверху. Он был заклеен скотчем, а сверху висела записка: «Не открывай этот ящик. Никогда!» Сначала я подумал, что это шутка от прошлых жильцов или способ скрыть поломку. Я не придал значения и просто пользовался остальными. Но уже в первую ночь мне приснился странный сон. Я стою на кухне, все в сером тумане. Ящик открыт. Из него торчит чья-то рука, очень тонкая, почти черная. Она тянется ко мне, а я стою и не могу двинуться. На следующее утро я проверил ящик, он все еще был заклеен. Я постоял перед ним минуту, прислушался и поклялся, что услышал внутри царапанье, очень тихое, как будто что-то шевелится. Я отступил назад и решил вообще не подходить к нему. На 3-ю ночь сон повторился, только теперь рука была ближе, и я чувствовал ее запах, запах гнилого мяса. Я проснулся в холодном поту, на кухне горел свет, хотя я точно его не включал, и скотч на ящике был наполовину оторван, как будто кто-то пытался открыть его изнутри. Я взял гвозди и молоток, заколотил ящик намертво, но теперь каждую ночь я слышу, как он скребется, медленно, уверенно, и каждую ночь мне снится, как он все ближе. Недавно я заметил, что ручка у ящика чуть приоткрыта. Я ее не трогал. Клянусь, я снова закрыл ее. Но если однажды ты услышишь стук из своей кухни, не иди туда. Просто не иди.